бесконечные дали, где целуются море и небо. Красоты вы такой не видали, те, кто здесь никогда еще не был. Я смотрю в эти дивные горы, что веками стоят без движения. Я смотрю в эти чистые воды, в них свобода великих сражений. Я в Крыму таком еще не был, он другой, он намного красивей. В нем свободное синее небо, как полоска на флаге России. Я в Крыму таком еще буду, и не раз навещу его снова. Я вернусь, потому что Крым русский. Я вернусь, потому что Крым новый. Я вернусь. Я вернусь. Я вернусь. Я вернусь. Я горжусь его дружным народом, что не сдал его вражеской силе. Счастлив я, что он снова свободен. Я горжусь, что вместе с Россией. Пусть проходят года и столетия, вопреки всем невзгодам и бедам, и потомкам поведают дети, русский Крым — символ русской победы. Я в Крыму таком еще не был, он другой, он намного красивей. В нем свободное синее небо, как полоска на флаге России. Я в Крыму таком еще буду, и не раз навещу его снова. Я вернусь, потому что Крым русский. Я вернусь, потому что Крым новый. Я вернусь. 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 Я в Крыму таком еще не был, он другой, он намного красивей. В нем свободное синее небо, как полоска на флаге России. Я в Крыму таком еще буду, и не раз навещу его снова. Я вернусь, потому что Крым русский. Я вернусь, потому что Крым новый. Я вернусь. Я вернусь. Я вернусь. Я вернусь.
А что за проблема, блядь? Ну что, Крым это? Русский, блядь, это остров, блядь. Или он, сука, нанайский? Ну что с ним случилось? Я сам ничего не понимаю. Крым стоит, где стоял, блядь. Но теперь он, сука, принадлежит Украине по полной программе. Ну сначала ладно, блядь. Мы жили все вместе, бля, вот меня чих-пых, бля, туда-сюда. Народу, блядь, было по самую сираку. Все пляжи, жопа к жопе, блядь, все жмутся друг к другу. А у нас тогда были женщины очень солидные, блядь, между прочим. На колбасе все росли, блядь. Все запастые, сисястые, блядь, лежат, блядь. Все в шелковых бюстгальтерах, блядь, а купальников тихо не было, блядь, как войдешь на пляж, думаешь, ну пиздец. Шелковое море, блядь, галька и сиськи одни торчат, блядь. Ну какие? Да нужно смотреть, блядь. Вроде сих пор. Ся стало скромнее, культурнее, бля. Ся приезжают люди, блядь, интеллигентные в Крым, бля. Но уже за границу, блядь. Потому что, сука, Никита Сергеевич, в рот меня сипых, в время отдал, блядь, Крым, сука, украинцам. Говорит, он приближит Украине, блядь. Я против украинцев ничего не имею. Они хорошие мужики. Половецкая это, сеча, блядь. Это я, как ее, блядь, рубка, блядь, сеча, блядь. Я тебя породил, я тебя убью, блядь, Шевченко, блядь, и про... Хорошие ребята все в натуре, блядь. Но они, конечно, обрадовались, блядь. Они все раз его населили, блядь, и говорят, Крым наш, а теперь, когда вот эта хуйня пресса, какая хуй раз, кому ты ее отдашь-то, пизда? Крым-то все равно стоит на одном месте, блядь. Вот смотри, Олимпийские игры, бери, блядь. Вот идет Олимпийские игры, блядь. Все, кто побеждает, блядь? Россия, Америка, блядь. А почему, блядь? А ты не задумался, бля? А я задумался, потому что смесь, блядь. Там уже никто не знает, кто американский, русский, бля. Все смешалось в доме Облонских, блядь. Как сказал великий писатель Лев Толстой, блядь. Чем больше наций, возьми, блядь, дворнягу нахуй, собаку, блядь. Вот в ней сколько смешанная, блядь. Вот она самая умная, блядь. Возьми дога, блядь. Мудак мудаком, блядь, сука. Вот собака, блядь. Вывели, блядь, породу, блядь. Мудацкие породы, никто не понимает, блядь. Только рвет зубами или, блядь, жрет, да. И больше нихуя не делает, блядь. А вот там, где смесь, блядь, там все самое лучшее, бля. Самое... Все, блядь, первые медали золотые все. Американцы и русские, блядь, все взяли в пизду. Вот так вот я сказал за нацию, блядь. Севастополь был и остается городом русской славы. Сколько там моряков наших... Я не могу отрицать, что там не было украинцев, блядь. Поляков, нанайцев или других грузинцев, блядь. Конечно, они были. А куда мы нахер денемся? Как, бля, город русской славы, Севастополь, Балаклава, я, сука, там был, между прочим, бля. Там, сука, как нырнешься этих катушек, бля, пиздец, катушек свалишься, там глубина, блядь. Там, сука, подводные луки стоят, блядь, только сообщаю, блядь, по секрету, блядь. Подводные луки стоят черные такие, блядь, сука. Выходит, блядь, я сам видел, как она входила в порт, блядь. Теперь они все расправлены, блядь. У меня Украина, нахуй. Хули они добывают, блядь. У них где-нибудь там медь, блядь, хуеть, блядь. Нихуя нету, блядь. Все подводные луки расплавили на спичке, блядь. Все нахуй, блядь. Накрылось медным тазом, блядь. На чугунки, блядь. На эту вот хуйню, на сковородочки, блядь. Тефлоном покрыли, блядь. Все подводные... Наши, блядь. Как ты, блядь? Ты что, меня не спросил? Нихуя, блядь. И что ты думаешь, блядь? Если так будет дальше продолжаться, блядь, это хуйня, блядь, это экспрессия, блядь. Это что такое, блядь, получается, блядь? Я, значит, сука, я еще пацаном, блядь, сука, помню, как у мамы, блядь, из меня вычитали, блядь, деньги, сука, на этот флот, ебать его в сраку, блядь. Этот флот достался вообще никому, нахуй, говорит. И вообще, эту Украину, говорит, отдадим Нате, блядь. Какую Нате в пизду? Она тут не ночевала, блядь, даже близко, блядь, это НАТО, нахуй, блядь. Наш флот, наше железо, бля, родной. Я этого пионером собирал, металлолом, блядь. Я, сука, не на один крейсер набрал, блядь. Пускай меня спросят, хочу я отдать, сука, свой крейсер, блядь. Украине или Нате, блядь. Нихуя. Да меня, сука, всегда... Я математику не учил, нихуя, бля, русский язык, нихуя не знаю, блядь. Я металлолом собирал днями и ночами, блядь. Для Советского Союза, блядь, для России. А его пизду Нате, блядь. Объебетесь, блядь, с этой Натой, блядь. А я, сука, за свой металлолом я спрошу с правительства. Где мой металлолом? Отдай, сука.
Отдай, сука, мой металлолом, чугун, медь и другие цветные металлы, блядь. И в рот я сих пых, блядь. Так я более того скажу, блядь. Народ славян начали гнобить по полной программе, блядь. Они, сука, взялись, блядь, за Сербию, блядь. А что Сербия? Всем насрала, блядь. Живет своей страной, блядь. Я, сука, тоже мне попалась книга там, сука, блядь, большая. Я, правда, нихуя не понял, блядь. Хаджи Абрек, Хаджи Мурат, там какая-то хуйня, блядь. Я, сука, читал, блядь, какой-то турок, сука, написал. Тоже, блядь. Только они же, оказывается, турки-то там, блядь, давно жируют, блядь. Мы их Измаилом ебанули, блядь, Суворов сказал, пошли нахуй, блядь. Они ушли и обтекли, знаешь, вы такой, блядь, селись в Болгарию, блядь. Мы болгаров тоже спасли, между прочим, своих славян, блядь. Мы им устроили Сипку, блядь. Сипка, между прочим, дали пизды, блядь. Устроили, турки там обосрались, блядь. А вояки, блядь, хуяки, блядь. Пару раз пизды дали и все, отвоевались нахуй, блядь. Так они, сука, блядь, взялись, блядь, за Сербию, блядь. За Слободановича, за Миловича, за всю хуйню, блядь. Ладно, хуй с ними, со Слободановичами, с Миловичами. Но это же братья славяне. Позвольте, блядь, распалась Великая Империя Югославия, блядь. Но при чем здесь народ-то, блядь? Сука, значит, там все смешалось, бля, в доме, как Облонских, блядь, опять-таки. Сербия, Болгария, Хуярия, блядь, и прочие, блядь, албанцы. Эти вообще распизяи, блядь. Бать мои старые костыли, как так можно жить, блядь? Теперь они, блядь, очнулись. А у нас там в Косово, блядь, 20 человек, блядь, живет, а вот нас объебли, блядь. А тут американцы, блядь. А мы сейчас все НАТО натравим туда, мы решим. Кого вы решите, бля? А люди-то при чем виноваты? Они же не знают, они в подвал не попадали, блядь, и все. Они сидят, бля, чай пьют, бля, пиздят там, детей воспитывают. И вдруг хуёк, блядь, на них удар, бля. За что? За какой хуй? Спросить, блядь, американцев, бля. Билл Клинтон, ты чё, блядь? Мой Клевинский слабо отсосался, бля. Вот направляй свой удар, бля. Ты направь удар туда, куда надо, бля, направить его, бля. А то ты, сука, тоже, бля, хорош, сука. Чужими руками-то жар загребать, блядь. Набрал там, блядь, сука, наемников и давай писать. Чего тебе в этой, блядь, Сербии, блядь? И туда тебе интерес, сука, блядь. Сербиянку ты не выбьешь, нихуя, блядь. Не дадим, блядь, нашу славянскую девочку, блядь, тебе, сука. Попросишь по-хорошему, тогда, может быть, поухаживаешь, блядь. Хочешь свой срок приезжать, тогда другое дело. Приезжай в Сербию, к Слободану Милоши. Мол, Милоши, у тебя бабы красивые. А там бабы красивые. Ох, там красивые бабы. Я в рот мясих пых, я видал на фотографиях, сука. Брови, блядь, прямо, сука, соболь, блядь. Сиськи торчат, блядь, все они такие. Усатенькие немножечко, блядь, но ничего, так темпераменты, видать, блядь, сука, жопа волосатая. Ну ничего, хорошие бабы, блядь, понимаешь? И вот ты в рот мясих пых, Клинтон, блядь, скажи, нахуя тебе этот удар, блядь? Пусть они там сами в своем говне разбираются, блядь. Ну как же так можно, блядь? Там живут, блядь, братья-славянцы, блядь, и прочее. Живите дружно, ребята, бля, в рот мясих, им нужно... Во-первых, я бы им, сука, сразу сказал, ребята, бля, я вам сериал посылаю про кота Леопольда, бля, сука. Вот это им и сейчас самое главное, бля. Он им сказал, ребята, в рот мясих, живите дружно, а то эти как мышки, блядь, кусают за сраку, блядь, большую собаку, бля. Ну, ёпта моя, ну, слышь, не кота этого Леопольда за сраку мышки кусают. Ну, им этот сериал сейчас необходим, бля. Вот я обращаюсь к нашему, сука, союзу мультфильму, бля. Сделайте им каждому по сериалу. Вот в каждую семью, в Косово, бля. Пускай смотрят. И пускай каждый день им говорит, ну, по-ихнему, то как у них там, там это, работня, бля. Или там, типа, братанцы, блядь. Или там, как их, добружане, блядь, там. Надо жить дружно. Смотрите кота Леопольда в рот мячих пых.